Кем была в детстве? Ребенком. У тебя полная семья? Нет, у нас все худые. Семья целая? Ну да, все целы-здоровы. В семье имею в виду кто? Мама, папа, Кто твой папа? кондитер. А что делают кондитеры? Кондиционеры. То есть, по-твоему, кондитер делает кондиционеры? Да. А мама кто? Мама Юра. Какой, блин, Юра? Работа так называется, Юра. Юрист! Да блин, я забыла. ВК есть? Нет. Инстаграм? Нет. Хоть где-нибудь сидишь? На стуле сижу.